Это мой, скажем так, партнер, это человек, с которым мы вместе делаем многие проекты. И я думаю, что дальше будем продолжать их делать. Вот, Сереж, буквально расскажи. Здравствуйте всем. А, ну, это, это, все знают, наверное, да? ну, я думаю, что очень мало кто знает, чем я занимаюсь. Занимаюсь я очень много чем, еще раз так скажу. Значит, от волонтерства начинаю, да, до создания каких-то фестивалей и проектов, даже вот сейчас проект мы тоже вместе делали, вот, я этим занимаюсь. Занимаюсь еще чуть-чуть соцсетями, там, заработка в соцсетях, ведение всяких групп и ютубом, нечаянно, ну, как сказать, нечаянно. Где-то года два я уже занимаюсь ютубом, вот но сейчас решил так активно туда рынуться и хочу хоть чуть-чуть рассказать вам, как там можно зарабатывать, потому что YouTube сейчас охватывает, наверное, ну, вопрос такой. Телевизор смотрите? Поднимите руки. Кто смотрит телевизор? А что так можно? А YouTube смотрите? А все остальные да, руку, а вот. а да, как там по другие есть, каналы. Вот. О, Ютуб, YouTube, класс. А следующий. Да. Как там зарабатывать? Значит, ну для начала, чтобы зарабатывать на YouTube, надо создать сам канал. Чтобы создать канал, э, очень легко и просто. Просто создаете себе почту на Gmail, да, и вам YouTube, этот, Google дает целый пакет, который тоже включает YouTube, да. Далее. О, Стой. Сейчас, стой. Э, это, о, это я. Ну, создание. Ютуба проще простого. Вот реклама моего канала, Я сразу подготовился к рекламе. Дальше. Значит, расскажу чуть-чуть о тех каналах, которые уже там за миллион, да? Вот. Чтобы вы не думали, что на Ютубе только те, кто там занимается блогином, да, там встал, себе поснимал такой. Ну как классно сегодня прохожу. Смотрите, у меня вот сзади баннер есть. Классно, да? Это не только там. А есть люди, которые занимаются, да, там, обзором всяких гаджетов, это Китайцы, обзором э, Apple, техники, ну и, соответственно, интересный, я скажу так, и э, развлекательный контент, да, там Немангаит, там четкие пацы и так далее, это тоже реклама. Чтобы начать заниматься ютубом, нужно определиться на какой тематике вы будете заниматься, то есть ваша тема. То есть именно должен быть интересный контент, который вы производите, да, то есть, там влог, да, все люди сейчас влог смотрят. Это должен интересный быть влог. То есть для той аудитории, которую вы соберете. Ну, соответственно, стабильность выхода роликов, потому что аудиторию надо постоянно подкармливать. Люди не будут просто так приходить на ваш канал и ждать, пока вы выпустите ролик. Ну, вовлеченность аудитории. То есть, э, как вы думаете, зачем? Говорят, напишите в комментариях, там, вам нравится это или там, подпишитесь. Как вы думаете, зачем это делается? И и обратная, связь. А? Обратная, связь. обратная связь, да, чтобы были люди вовлеченные в ваш ролик. Чтобы э, у вас был не просто сырой контент, я расскажу про каждый, все посмотрят, но ну, есть такой контент, не и все. Все равно просят поставьте лайки, подпишитесь, напишите комментарии свое мнение. Да? Это вовлеченность аудитории, которая у вас есть. Далее, ну, попадание в похожие видео, там очень скользкая и щепетильная тема, то есть не буду сейчас рассказывать. Ну и социальные сети. Все сейчас в социальных сетях сидят, а аудитория находится там. То есть вам нужно очень много работать с социальными сетями, общаться с людьми там, чтобы он, они приходили на ваш канал. Дальше. Ну и как зарабатывать вообще на Ютубе, да? То есть это я выбрал примерно три, да, таких главных. Это медиа-сети, партнерки, которые работают с рекламодателями, которые на вашем видео рекламу свою какую-то опускают. Либо баннер сверху, либо снизу, ну все, да, видите, надоедает как без, это реклама. Так же. Но за это зарабатываете деньги вы. Потому что через медиасети рекламодатели делают свою рекламу, а вы уже зарабатываете. Далее это реклама каналов. Каналов других. Реклама продуктов, реклама самих брендов, за что вы уже непосредственно сами договариваетесь с рекламодателями и зарабатываете. Ну и, конечно же, продажа себя это я так назвал, грубо. Это означает то, что вы где-то ну, выступаете на каком-то шоу, да, выкладываете это видео, вас много людей смотрят, они приходят к вам. То есть вы сами себя или какой-то бренд да, реклами рекламируете через свой канал. К вам все равно приходят на канал, и вы, соответственно, можете зарабатывать. Ну, я так решил к ему перейти, да, то есть каждый может стать блогером. Знаете как? Может кто-нибудь ответить, как стать блогером? А? Вот, камера, хорошо. А еще что? Нет, Ого. Давайте я расскажу. Как. А еще... Достаем телефон, включаем камеру. Включаем фронтальную камеру. Привет всем! Я сейчас нахожусь на мероприятии, которое называется «Живи в Канатопе, инвестируй в себя». Вот примерно так люди стоят блогером, да? Они рассказывают разные темы. Это я так, грубо, да? Разные темы рассказывают. Рассказывают свою жизнь. Рассказывают, как они готовят. Рассказывают, как они ездят на машинах. Как они разбирают эти карбюраторы. Рассказывают, как технику. Рассказывают, я поехал э, куда-то за границу, да, вот сегодня очень много про это рассказывали. Поехал, показал им, не знаю, кто-то такой красивый, да? Папуаса, да. И людям интересно, потому что они такого не могут себе позволить, а вы можете. Вот из-за этого люди вовлекаются в ваше видео, вы логером, и они интересуются вам. Подводные камни очень интересно. Я хотел камни сначала поставить, потом думаю, надо что-то такое развлекательное. Вот. Подводные камни следующие. Никто практически не узнает о вашем канале. Знаете почему? Реклама, нужна реклама. Ну, можно, конечно, как-то так выкрутиться. При истории то, что человек, ну, люди, ребята, которые пранками занимались, они взлетели в Ютубе, да, там вверх подписчики начали наваливаться, все, все. А из-за чего? Из-за того, что они сделали какой-то трек на очень известного э, исполнителя. И этот исполнитель просто репостнул это видео себе. Из-за этого они взлетели. Это очень редко, на самом деле. Поэтому нужно вкладывать в рекламу. Ну, на данный момент сейчас это деньги. Нужно в рекламу вкладывать. А? А? Ну и, конечно же, канал требует очень много усилий, очень много сил, идей, чтобы вашей аудитории, которая вас смотрит, было интересно это смотреть. Да? Ну и, конечно же, это без зрителей, которые вас будут смотреть вы не будете получать деньги. Вот, вот так вот. То есть самое главное, это зрители на вашем канале. То есть те люди, которым вы должны не знаю, свой, не знаю, свою душу посвятить и знать, кто вас смотрит, что им дать. Вот они вас просят, вы даете. Если вы не будете с ними общаться, соответственно, вы не будете расти, соответственно, у вас не будет денег. Вот так вот. Ну, и заключительное. Да. Если ты пришел на YouTube ради денег, то у тебя ничего не получится. Так что, если вы решили создать свой канал или как-то начать зарабатывать, обращайте внимание на вашу аудиторию, то, что она просит. Если какого-то фидбэка нет, то, значит, вы не туда попали. Спасибо.